Кефір для немовлят. Чи вводити його в раціон грудної дитини і коли саме? Відповідає на ці запитання наш штатний педіатр Лікар Комаровський. Нутриція, експерт з дитячого харчування. Представляє. Здравствуйте. доктор! Здравствуйте. Читаємо вопрос. Он сьогодні про кефір. Ребенку 5 месяцев, кормлю грудью, планирую начинать привкорм с кефира. Но в интернете прочитала мнение одного педиатра о том, что кефир очень вреден детям первых трех месяцев жизни, а у детей постарше создает повышенную нагрузку на минеральный и водно-солевой обмен, а повышенная его кислотность проводит срыгивание. А кроме того, есть исследование, что кефир, который едят дети до 8 месяцев, вызывает кровоизлияние, которые могут играть определенную роль в развитии анемии. Ваше мнение по этому поводу. Ого, послушайте. Разговоры о вреде кефира появились, причем главным образом в интернете и в кругах близких к продаже продуктов питания, примерно лет 10-15 назад. До этого кефир был традиционным продуктом для прикорма, который, кстати, очень широко распространен, традиционно распространен именно на территории нашей страны. А вы это знали? Ну да. То есть начинать прикорм с кефира в принципе не рекомендуется нигде в Европе, в Америке, в Австралии. Это там не принято, там есть другие продукты. То есть нигде там исследования о вредности кефира просто не проводятся, потому что там мамы кефир не используют для прикорма. Мама, ты слышишь? В любом случае, даже в нашей стране, где кефир традиционно использовался несколько сот лет, так вот, традиционно никто и никогда не рекомендовал использовать кефир у детей до трехмесячного возраста. Ну, то есть разговоры о вреде кефир, кефира у столь маленьких детей, они также не обоснованы. Ну а что касается особых нарушений водно-солевого обмена и минерального обмена, то я, конечно, не сомневаюсь в том, что если ребенка в возрасте месяцев 6-7 кормить исключительно кефиром, то это, конечно же, очень опасно. А что же делать? Но вы ведь прекрасно понимаете, что если ребенок в возрасте старше 6 месяцев один раз в день поест кефир, то никакого вреда ему от этого не будет. Ну, слава богу. Надеюсь, правильные выводы вы сделаете. Всем доброго и приятного аппетита. До свидания. До свидания, доктор.